Как ассоциация. Ассоциация твердых, ой, ну, перевозчиков, скажем так. То есть тех людей, которые перевозят на сегодняшний день бытовые отходы. У нас 90% нашей ассоциации считают, что правильно было бы, чтобы те решения, которые сегодня регулируют цены на вывоз мусора, и те цены, те... Которые регулируют на захоронение, принимались эти решения на местных уровнях, то есть местными органами самоуправления. Есть очень-очень-очень много разных всяких причин и предложений и, и так далее. Ну, во-первых, хотелось бы сказать, что в большинстве стран Европы это принимается в среднем уровне, на, на местном уровне. Во-вторых, Украина достаточно разношерстная страна, и э, как бы, э, каждый регион он индивидуален, где-то, например, в степных. В Крыму их нужно наверняка можно захоранивать, а где-то, где ресурсы очень ценные, их нужно сжигать и так далее. Поэтому каждый регион должен, скажем так, решать эти вопросы самостоятельно для себя. Много разных можно привести, но вот мне очень понравилось то, что мы вчера выудили. У нас есть коллега, который сегодня, к сожалению, не пришел. В Василькове работает, полигон у него, и говорит такую вещь интересную. Например, Васильковский район 75 тысяч людей, договоров. Которые, людей, которые имеют договора на э, вывоз мусора, на сегодняшний день 25 тысяч людей и 50 тысяч человек, совершенно вообще будем говорить, зависли в воздухе. Никто не понимает, кто должен, как должен и так далее, и так далее. Заключать эти договора и так далее. Поэтому мы говорим о том, что не только решение относительно ценообразования, а и вся забота относительно, в том числе и заключения договоров и оплат по вывозу мусора и захоронению и так далее, она должна оставаться на местном органе самоуправления. Естественно, у нас есть в ассоциации другое мнение. Вот Ростислав Игоревич его выскажет ну, как бы в свою очередь, но оно тоже есть. Мы как бы тоже к нему прислушаемся, поэтому наша задача на сегодня услышать все, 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 все мнения и посмотреть, какими они будут.